Ассаламу алейкум, друзья, и мир вам! Вас приветствует Чечен Синдром. Друзья, сегодня я хотел бы вам зачитать одну небольшую забавную историю, которую я вычитал в одной из социальных сетей. В общем, автор поста пишет: эту прикольную историю мне рассказал сегодня утром мой коллега, который более 7 лет назад работал в нашем краеведческом музее в Грозном. Однажды к ним в музей пришла одна американская семья: отец, мать, сын и дочь. Все они были в очках для зрения и очень интересовались музейными экспонатами. Да, так, что решили все пройти по второму кругу. Один из сотрудников музея знал несколько языков, в том числе и английский, и был у них гидом. В конце экскурсии американец что-то спросил у переводчика, и по его округлившимся глазам сотрудники музея поняли, что что-то здесь не так. После непродолжительного разговора американец побледнел. Также побледнела его жена. Вскоре американцы покинули музей, а переводчик поделился с коллегами, о чем был их разговор. В конце экскурсии по музею американец спросил у переводчика, где они могут купить знаменитое чешское пиво и посетить какой-то королевский замок. «А куда вы приехали?» – спросил с округлившимися глазами переводчик. «Как куда?» – удивился американец. «В Чехию». Когда американец узнал, куда он действительно приехал, то он вначале побледнел, испугался и спросил: «Но у вас же идет война?» «Где эта война?» Семью еще пару раз видели в городе, и по их словам им очень понравилось. Трудно поверить, что так действительно было. Но коллега мой никогда не врал и уверен, что эту историю он тоже не придумал от себя и был свидетелем. Знаю еще, что очень многие американцы путают Чечню и Чехию. Друзья, как мы видим, эта семейка не только перепутала названия стран, а пошла еще дальше, да так дальше, что добралась до Чечни. Я не знаю, насколько эта история правдива. Может, таким образом этот работник музея решил просто немного пошутить. Но как бы то ни было, эта история меня порадовала, а также, думаю, вас. Друзья, ну а на этом все. С вами был Чечен Синдром. Если вам понравилось, не забываем про лайк. Всем всего хорошего и до новых встреч.